Ось на цьому лайтбоксі політик з обкладинки журналу цензури немає, хоча вона називає себе опозицією. Це звичайна реклама, за яку платять. Ходять чутки, що політики платять окремим журналістам на окремих каналах за їх просування. Це називається джинсою. На телеканал One зателефонувала з рекламної агенції і запропонували певну кількість грошей за певну кількість сюжетів. Цілком імовірно, що цей політик скаже, що жодного стосунку до цієї рекламної агенції вона не має. Що це провокація і сюжет замовний, котрий принижує її честь і гідність, і вона позиватиметься до суду. Можливо, це так і станеться. А ось послухайте, і привід розмову з представником рекламної агенції. Анна рекламне агентство «Проактив». Я вам звоню вот по какому поводу. Я звонила в вашу приемную, мне дали ваш телефончик. Я занимаюсь изучением кандидата в депутаты. Королевской. И у нее очень много событий в течение там, месяца происходит. Там 10-12 событий, событий стабильно. Мы эти события размещаем ну, практически на всех телеканалах. И очень интересует ваш телеканал. Можем ли мы с вами поцепить. У нее очень разные события. Вот, допустим, на Масленицу она каталась на лошади. На день 23 февраля она поздравляла мужчин, ну, в плане того, что она встречалась с кем-то поздравляла. А на прошлой неделе она ездила в Запорожье, встречалась с малым и средним бизнесом. А на этой неделе там вот планирует на 8 число кого-то тоже поздравлять. На следующей неделе опять поедет там, в Чернига, в Черкассы еще куда-то, еще куда-то. Она просто катается по Украине, встречается с бизнесменами, а, там, с представителями власти местными и обсуждает с ними текущие вопросы. Ну вот сделать для меня какой-то пакет, чтобы это было там а, ну там три выхода, четыре выхода в сутки, и чтобы это была более-менее адекватная цена, но ну, чтобы я смогла ее внести в бюджет. А мы в течение недели заказываем освещение, которое было на этой неделе по телеканалам. Потом я еду к Натальей беру у нее деньги за это размещение и развожу обратно по таким, так скажем, каналам. Вы делаете сюжет своей интерпретации, а мы его утверждаем, и все, пошло освещение. А в конце недели собираются деньги за все размещения и махом всем развозятся. Ну, так просто легче. Ну, то есть, это непосредственно сама Королевская привозит деньги, правильно? Ой, не она дает, вы привозите. Да, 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 да. Событий много. Я ж не знаю, как вы можете ее освещать. Вот, допустим, то, ее освещает только в том случае, если она садит деревья. Все бывает разбрик. Нет, есть есть Идет телеканал идет холдинг. А Каждый канал делает свои интерпретации. Делает и свою интерпретацию. У Каждого канала свой хронометраж. Где-то только минута, где-то минута 10, где-то минута 20. То есть это все учитывается. И каждый канал дает свой пакет. Допустим, там, если у идет, ее высвечивает там в 5 вечера, в 2 часа ночи и в 8 часов утра следующего дня. То есть ага. у них вот такой вот пакет. На она выходит в утренних блоках в 6 утра, в 7 утра, в 8 утра. На четвертом она выходит опять-таки в, ну, в блоке, который не дал э, сам 20 там, четыре раза в день. На пятом она выходит четыре раза в день. То есть есть пакет. Чтобы понять, или там, допустим, вам запрещено показывать политику, но вы можете там три-четыре раза в месяц ее вкрутить каким-то макаром, не знаю. У нас есть два лидера. Это Водка и Наталья Королевская которые вот размещают собственно говоря, рекламу, которая не значится как реклама, но идет вроде как редакционный материал. То есть аводки у нас могут написать о том, что это уникальный продукт, который шокировал мир. Да? Причем в разделе ⁇ Жизнь прекрасна да? ⁇ И вот точно так же Наталья Королевская. Вот посмотрите, когда возник скандал с Джинсой в, Совете, в Верховном Совете с Королевской, да? то в этот день она инициировала подписи за отставку Азарова. Ну, у меня вопрос. От этой, э, от, от этой инициативы зависит отставка Азар? Да? Конечно же, нет. Да? Его послать в отставку, в общем, может или там большинство в парламенте, или президент. Поэтому, как бы, если придумывать несуществующие информационные поводы, то тогда придется только покупать. Это факт. Когда телекритика начала проверять все эти то Не підтвердили ні парламентські журналісти, ні редактори, які нібито їм давали такі вказівки, ні шеф-редактори новин, ні, звичайно, керівники каналів. Джинсу розміщення замовних матеріалів довести дуже важко. Навіть якщо її можна відстежити, тому що, якщо ви помітили однакові синхрони на багатьох телеканалах, то відразу є підозра, що це джинса замовні матеріали. Але довести її дуже важко. Євгенія Гаркова, Анатолій Чорний, телеканал «Ньюзван».